Как я вызволяла маму из обители старца Ионикия из Чихачева. Окончание. Все материалы о секте в Чихачево слушайте по ссылке в описании под этим видео. Эта история закончилась так же неожиданно, как и началась. Не имея связи с мамой, я написала письмо в епархию, где пожаловалась на отсутствие помощи от благочинного. В конечном счете благочинный ответил и даже дал мне свой мобильный телефон. Но вместе посетить Чихачево мы уже не успели. Спустя некоторое время после приезда комиссии Ионикий приказал маме срочно покинуть свои владения, заверив ее в том, что она исцелилась от своей страшной болезни. О монашестве он уже не говорил ей ни слова. Интересно, что под конец пребывания в лжемонастыре ей открылась и тайна ее «заболевания» в кавычках. Ионикий заявил, что болезнь эта была духовного плана, поэтому идти к врачам не имело смысла. А один из его ближайших помощников добавил, что батюшка имел в виду такое недомогание, как уныние. Лечиться от уныния путем 10-часового рабочего дня и полного истощения организма – это, конечно, весьма своеобразный метод, но разве можно что-то возразить, если это приказал сам Ионикий? Вопреки нашим опасениям, мама практически сразу смогла влиться в рабочий процесс, хотя и была физически сильно истощена. Переход на дистанционное обучение позволил ей проводить все занятия прямо из дома. Отношения с семьей, против которой так неистово ее настраивал Ионикий, также постепенно восстановились. Тем не менее, обитель не прошла для нас незаметно. Ведь там остались так называемые подружки, которые периодически продолжают звонить маме. Некоторые из них вернулись в свои города, но, как они сами признаются, не насовсем, а только на время. Практически все они хотят оказаться в Чихачево как можно скорее. Ведь только там истинная Божья благодать, только у батюшки настоящие службы, как на Афоне, а в других храмах такого не встретишь. Многие из них всерьез думают принять монашество. Поэтому мы не можем расслабиться и по-прежнему очень боимся, что мама снова окажется в обители благодаря очередной Жанне. Ведь за одной страшной болезнью, в кавычках, вполне возможно появление следующей, не менее, в кавычках, ужасной. Страх снова потерять маму и стал одной из причин, побудивших меня взяться за написание этого рассказа. Но главная цель, которую я преследовала – дать людям информацию о том, что из себя представляет так называемая Свято-Никольская обитель. Ведь именно такой истории мне так не хватало, когда моя мама поехала с Жанной к Ионикию в первый раз. Сколько людей, похороненных на местном кладбище или умерших в больнице после длительного трудничества в Чихачево, можно было бы спасти, если бы их родственники могли вовремя прочитать что-то подобное. Мне понадобилось несколько месяцев, чтобы понять, где на самом деле находится моя мама, ведь в интернете личных историй было мало, и они просто терялись в постоянном потоке рекламных объявлений о прозорливом старце от паломнических служб. Помогла ли нам епархия в вызволении мамы? Я считаю, что помогла, ведь именно после их приезда Ионикий сменил гнев на милость и вместо монашества предложил маме покинуть свою обитель. Такого эффекта нельзя было бы добиться более простыми, на первый взгляд, методами. Ни полиция, ни прокуратура, ни психиатры не внушили бы маме, что ее страшная болезнь оставила ее навсегда. Конечно, молчание епархиальных работников нас очень раздражало, но я понимаю, что в подобных местах всегда присутствует криминальная составляющая, с которой никто не хочет связываться. Не удивлюсь, если в адрес местного епископа и митрополита приходят угрозы от сформировавшейся вокруг лжестарца криминальной структуры. Как результат, десятилетиями существующая тоталитарная секта с сомнительным главарем, поставившим свое изображение около алтаря на аналой и убедившим своих почитателей, что его фотографии способны вылечить любые болезни. Главарем, практикующим использование бесплатного человеческого труда, продукты которого, скорее всего, продаются на региональных рынках под видом фермерской продукции, а также применение сомнительных лжеправославных практик, отчитки, заочное отпевание, постриги в монахи в кавычках, общая исповедь для всех, отпущение забытых родовых грехов одним прикосновением руки и так далее. Примечательно, что никакой информации о биографии Ефименко нигде нет. Все, что о нем известно, не более чем слухи. Так говорят, что он родом с Украины, что его предки относились к какому-то казацкому роду,
что якобы Ионикий находился на послушании в Троице-Сергиевой лавре, а позже, примерно в конце 70-х, был рукоположен Иваново-Вознесенским архиереем Амвросием Щуровым и им же направлен на служение в храм в Чихачево. Этот факт очень любят педалировать поклонники Ионикия, мол, сколько лет батюшка на одном месте, если бы делал что-то плохое, то его бы давно сняли. Однако реальной биографии старца нигде нет. И где тут правда, а где вымысел, разобраться невозможно. Даже если он и живет в Чихачево с начала 80-х годов, чем он занимался ранее, какое у него образование, где он изучал закон Божий и изучал ли он его вообще. Работал ли он в принципе где-либо, не имеет ли он сам криминального прошлого, откуда у него такая зацикленность на сексуальном насилии, агрессия и неуважение по отношению к женщинам, каков его настоящий возраст. При написании цикла статей для Ахилла я задала вопрос о биографии Ионикия в Кинишемскую епархию, откуда вполне ожидаемо мне пришел отказ в предоставлении какой-либо информации. Согласно закону от 27 июля 2006 года о персональных данных и решению Синода от 25 августа 2020 года данная информация не может быть вам предоставлена. Интересно, что этот же закон не мешает другим епархиям публиковать сведения о служащих на их приходах клириках. Да и жизненный путь патриарха Кирилла опубликован на официальном сайте патриархии. Жизнь же Ионикия тайна за 7 печатями, а ведь этот человек, в духовное богатство которого верят тысячи людей. Главный урок, который мы вынесли для себя из этой истории – в секту может попасть абсолютно любой человек, и нельзя считать, что вашу семью эта беда никогда не коснется. Да и секта, оказывается, может быть замаскирована под скромный деревенский храм. По скриптум. Хочу выразить благодарность редакции Ахиллы за проделанную работу и возможность придать огласке ситуацию в Чихачево. К сожалению, в течение всего периода нахождения там моей мамы я писала в различные православные СМИ, названия которых читателям не могут быть незнакомы, но ни одно из них мне так и не ответило.